Хотите американскую сигарету? Еще бы, не откажусь. Горит? Спасибо. Вы уже ужинали? Тогда, может, пойдем куда-нибудь поедим? С нехорошими женщинами? Что за чушь? Да, я знаю, военные иногда дуреют, когда попадают в большие города. Но это все потому, что у них нет друзей. Но ты видишь, мне повезло. Правда? И в чем же? В том, что я встретился с тобой. Это удача, да? Пару секунд назад я тебя выпроваживала. Я это уже забыл. Мне надо было быть более тактичным. Я сразу увидел, что девушка мне подходит. У тебя ведь было немного девушек. Немного? Почему? Когда ты должен вернуться в траншеи? У меня есть 14 дней. Послушай. Послушай, а у тебя на фронте есть кто-нибудь, о ком ты думаешь? Ты хочешь знать, вяжу ли я кому-нибудь носки? Ну, вроде того. Нет. Я вот подумал. Я подумал, было бы здорово, если бы ты смогла немного думать обо мне. Наверное, смогла бы. Даже со сценой вязания носков? Я никогда не пробовала вязать. Ты знаешь, я бы смогла. Майра, как ты мне нравишься. Правда? Кто там? Похоже, налет закончился, солдат. Это значит, мне пора сваливать? Но уже поздно. Ну, хорошо, я сейчас уйду. Но послушай, Майра, у меня есть идея. Как ты смотришь на то, чтобы поехать завтра со мной? Ты о чем? Ну, перемена обстановки пойдет тебе на пользу. Ты имеешь в виду поехать к твоим родителям? Я уверен, они тебе понравятся. Ну же, мы прекрасно проведем время. Сколько тебе лет, Рой? 19, а что? Ты не очень старый, верно? Я не понимаю, при чем здесь это? Ну так что, поедешь? Нет. Майра, почему? Не могу. Завтра я должна идти искать работу. Майра. Спокойной ночи, Рой. Подожди. Доброе утро. Привет. I told you I'm in the wife business. I play bridge with the neighbors and clean up the apartment when I feel like it. You know, every time he passes my room, I'm powdering my nose with hardly any clothes on. He's so embarrassed he could nearly die. I don't get you, Sylvia. Here I am, willing to take you to Chicago to start in on some swell racket. And what do you want to do? You want to play bridge, like all the other dumb wives. You forget that I'm still on parole. All I ask this year is to clear it, and I'm satisfied. Well, I'm not. I counted on you going to Chicago with me. Sylvia, dear. Stop that. Don't ever try that again.